Різдвяний піст не такий суворий, як Великодній, але, звичайно, має свої правила. Піст це не просто обмеження людини у їжі, але час, коли кожна людина має нагоду краще зрозуміти себе і щось у собі змінити. А от традицію святкування нового року з 31 грудня на 1 січня, яка збереглася ще з радянських часів, з різдвяним постом, хоч якось поєднати, неможливо. Було б, мабуть, логічно, щоб новий рік ми празднували саме 13 января, да, з 13 на 14. когда как, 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 бы мы в своей традиции этот день именуем празднование Старого Нового Года. Да? С точки зрения вот духовного да, восприятия, безусловно, как-то, знаете, странно получается. Мы ждем Рождество, Ждем один из величайших праздников, праздников Боговоплощения, праздников, которые открыл для мира Бога и праздник, в котором мы прославляем приход Бога для спасения человека. Как бы это, это торжество вселенского масштаба, оно предваряется каким-то торжеством таким чисто календарным и человеческим. То есть это как какая-то несостыковка, это определенные противоречия. Церковний устав святкування звичного нам Нового року не підтримує. Церква вважає його неправильним і некорисним у духовному плані. Адже сьогодні Новий рік це не завжди дитяче свято. Як правило, це свято не для душі, а для шлунку та тіла. Вот тут надо задуматься и честно себе сказать, дать ответ, да, что, что для меня есть Новый год. Просто традиция, в которой, э, знаете, по городу слышна канонада несколько часов, и люди почему-то ночью не спят и смотрят телевизор, э, по традиции там какие-то огоньки, концерты и так дальше. Либо все-таки это время поста, когда я должен, э, независимо от того, что миллионы моих э, собратьев, скажем, проводят это время, ну, Як їм угодно, да, я все-таки хочу це врем'я провести в молитві, віддихнути, вот, а на утро прийти, допустимо, в храм. Не обходяться новорічні святкування зазвичай і без вживання алкоголю. Однак алкоголь це стан ілюзії, коли людина відчуває себе зміненою. Хоча насправді це не так, і церква не благословляє вживання алкоголю. С одной стороны, я могу сказать, что церковный устав, даже монастырский, предписывает для укрепления братьев потребление малого количества вина, и то разведенного водой. То есть это предписывается для того, чтобы укрепить человека, да, когда он, у него есть труды молитвенные, физические. Вот на трапезе позволяется в определенные дни поста употребление малого количества вина. Еще раз повторяю, да, то есть это не не есть такая легализация и разрешение к винопитию, безусловно. С другой стороны, я понимаю, что вот вопрос об алкоголе он особенно важен для современного человека, потому что у нас совершенно отсутствует культура вот потребления горячительных напитков и, как правило, все заканчивается банальной пьянкой. Не все заканчивається банальним пахмельєм, і человек, безусловно, нічого не приобретает, а наоборот, тільки теряет в цьому состоянии. Цікавий факт, що 1 січня церква згадує пам'ять мученика Воніфатія. І за церковною традицією цьому мученику моляться про позбавлення від недуга пияцтва. Я бы, хотів би, щоб телезрителі меня снобом. или каким-то таким, знаете, вот уж динозавром, вот, который ничего не понимает в современной жизни, но я просто вот хочу сказать, ну, пост есть постом. Я об этом вот говорю абсолютно искренне, абсолютно честно. Пост это время покаяния, это время молитвы, это время воздержания, это время тишины, это время такого, знаете, духовного, какого-то стабильного состояния, когда человек не проявляет каких-то таких вот уж слишком высоких подъемов эмоциональных, а тихонько молится, живет и ожидает великого праздника Рождества.